Блять. И Defender так потом провонялся, блять, еще с этим говном. Ну снимай его нахуй. Хули в нем сидишь? Потому что я, блять, могу себе это позволить. Сидеть нет, в нем. нельзя. Ну-ну. Иди нахуй, костер, он угнетает меня. Ты еще на него в суд подай. Подам, блять. Скоро будут подавать.